Будешь что-то говорить, мало ли, оштрафуют а еще, так что без комментариев. В нашей ситуации лучше держать язык за зубами. Да, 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 я скажу. Я скажу. Но ну, прежде всего, мы, мы, как, как ни странно, я всегда считал, что э, у нас в команде одни из самых лучших игроков в плане защитников, маленьких игроков, я имею в виду. И, как ни странно, сегодня мы просто теряли периметр киев Баскета, теряли игроков на периметре. Все броски были свободны, и именно из-за трехочковых трех мы проиграли игру. Да, какие-то были и броски издалека, но большинство из них просто не хватало концентрации. Даже нельзя сказать, что за счет каких-то взаимодействий команда Киева получала эти броски. Но они хорошо двигали мяч, хорошо разыгрывали. И в принципе сегодня они сыграли командно. Мы к такому не были готовы и очень много трехочковых очковых пропустили. Как для меня игра вполне приемлема для вы, как вы и зная. Мы сделали то, что планировали в нападении но, к сожалению, вот эти пробелы в защите не позволили нам добиться положительного результата. Мы на турнирные задания не сильно то смотрим, но всегда ставим задачи самые высокие, хотим побеждать всегда, в каждой игре, и всегда мы любую игру проводим на победу. И независимо от того, какое у нас будет турнирное положение, мы все равно будем стараться победить. Ну, у нас были пару, пару было глупых ошибок, мы вроде неплохо защищались, но наш, э, наше нападение так если нежно сказать было глупым. мы неправильно реализовывали свое преимущество не мы не двигали не в ту сторону мяч и когда у нас был свободный игрок под кольцом мы не смогли дать передачу когда нужно было дать на периметр мы потеряли То есть все как бы наоборот и пару пару моментов было технических таких такого брака техническом в ракурсе таком, ну, ну, то есть именно вот это нам не дало развить свой успех. Защищались-то мы неплохо, но не смогли наказать нападение. Знаете, такой чемпионат настолько непредсказуем, что тяжело сказать, с кем нам лучше, с кем нам хуже. Любая команда может выиграть и с восьмого места выйти в полуфинал. Тут ничего странного я в этом не вижу. То есть, опять же, в каждой игре нужно отдаваться, ни в коем случае нельзя расслабляться, как мы сделали это сегодня в первой, особенно в первой половине. Вот, потому что сразу наказание приходит. Не могу сказать, с кем нам удобнее для нас любой соперник хороший в этом сезоне все ровно и всегда мы будем стараться играть на максимум я заберу